Ну, Олександр, таке перше запитання. За рахунок чого вам вдалося перемогти в Росії, Казані, суперника, господаря фактичного ринку? За счет тяжелых тренировок мы серьезно готовились, это был тяжелый путь, скажем, мы одного года готовились к Бенсон Ли и потом сразу же без отдыха к Малыгину, мы знали, что это будет тяжелый бой, серьезный и в принципе, все подкрепляется только тяжелыми тренировками. Тогда и уверенность приходит, и мы выходим и делаем свою работу. Как в России вас встречали, украинского спортсмена? Очень классно, мне понравился город Казань, нас хорошо встречали, и, в принципе, люди сразу же после моего выигрыша подходили, фотографировались с радостью, но, конечно, для них это была неожиданность, когда я выиграл. Я когда выиграл, просто весь зал затих уже потом подходили, фотографировались. Вот. В принципе, к нам неплохо относились, хорошо. Как на большей плане, какие у вас, как вы готовитесь, какие наступные поединки ожидаете за вашу участь? Следующий соперник уже известен, это боец из Финляндии Микель Силандер. Пока есть дата и места еще нету, но мы уже начинаем к нему готовиться, уже пересматриваем его бои, подыскиваем ключи, вот, с помощью которых будем выигрывать. Як Україна оцінила ваш успіх у Росії? Якісь нагороди були? Так, да, нас награждали в комітеті Верховної Ради подяками. Також губернатор міста нашого нас пригласив і вручив нам і денежну премію, і поблагодарив. И какую роль сыграл в спортсмена Петр Горюк, таки ведомый тренер наш, Буковинский? М полностью я вот, уже 11 лет под его опекой выступаю, и, как видите, это все привело к поясу. Ну, вообще побожения на встанок Буковинцам, которые болеют за вас? А -а ну, желаю всем крепкого здоровья а и не останавливаться ни на чем, то есть, всегда идти вперед, а только. Как вершинам. Дякую. Еще, еще.